мы о одне на всех. щоб він сконав. Он призвал молиться Богу, далее прямая цитата, чтобы он Это какая-то терминальная стадия безумия? Как вообще относиться к таким процессам? А где гарантия, что во время переговоров Зеленский не постарается совершить политическое убийство? Если он говорит, что это единственное, о чем они все мечтают. Ох, і заквакали жаби на болотах від того, що Зеленський озвучив давню мрію українців, і що цікаво, ніяких імен він не назвав, та там одразу впізнали, що говорять про їхнього начальника. Як росіяни сприйняли різдвяне привітання від зеленського? Та як у Кремлі відрогували на новий 20-пунктний мирний план. Про це все і не тільки розкажу вам. Я, Анастасія Норіцина, у новому випуску Обережно зомбоящик. Але ви, друзі, не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал, а також мій особистий, поставити свій лайк та написати коментар. Це важливо для просування відео у Ютубі. Погнали на Україні. продовжують роздіватися над Рождеством. Київський режим об'явив дату світлого православного праздника 7 января. Днем програміста, Тільки представте, день. Програміста не просто день програміста, а день тих людей, які відіграють важливу роль у зміцненні національної безпеки та обороноздатності України, тобто програмують ті дрони, які потім летять на Москву чи інші російські міста. Але найцікавіше те, що це Скабєєва нам розказує українцям, як правильно святкувати різдво, які бажання вважати людяними, і чому головний гріх це не війна. а неправильно дата в календаре. Само Рождество на Украине, напомню, теперь празднуют по католической традиции 25 декабря, чтобы быть ближе к прогрессивной Европе. Ну, то есть сегодня у них там сочельник. В абсолютную чертовщину и мракобесие, по-другому не скажешь, скатился и сам Зеленский. Поздравление, которое было опубликовано буквально 15 минут назад. Он загадал совершенно невероятно, я процитирую. Зеленский загадал, чтобы он Кого именно имеет в виду Зеленский, не ясно, но главарь киевского режима уже не в первый раз желает людям смерти. Ровно неделю назад он фактически пожелал, чтобы умер Трамп. Ну то есть ничего человеческого у Зеленского не осталось. на Рождество – это невероятно, это немыслимо. Hmm, так кто ж мои сконати? Бо в оригіналі Зеленський сказав саме це слово. Напишіть друзі, до речі, у коментарях, бо мабуть Скабєєва так і не зрозуміла. Хоча от путінський клоун Пісков ні хвилини не сумнівався, що йдеться саме про його начальника, і він назвав привітання українського президента некультурним. культурним. Віділі о дійсно странному вчорашнім радісненському прощенні зеленського Некультурно а Похож на малоадекватного человека. Хочется задаться вопросом, способен ли он принимать адекватное решение в сторону урегулирования политики дипломатическими средствами. Як на мене, абсолютно адекватна промова, бо звучала вона ось так. Напередодні різдва руски вкотре показали, хто вони насправді масовані обстріли, сотні шахедів, балістика, кинджали. Все було так б'ють. Безбожники так роблять ті, хто не має абсолютно нічого спільного християнством і будь чим людським. Здавна українці вірили, що в ніч на Різдво відкриваються небеса. І якщо розказати їм свою мрію, вона точно здійсниться. Сьогодні мрія у всіх нас одна. І бажання, ми загадуємо одне на всіх. Щоб він сконав! Скаже кожен про себе. Але коли звертаємось до Бога, звісно, ми просимо ширше, просимо про мир для України. Ми боремось за це і молимось за це. Ну і що він неправильно сказав? Але ж росіян не хвилює те, що у Бога ми просимо про мир. Вони вхопилися лише за одну фразу. Можливо, вони, до речі, теж про це мріють. Заместитель министра иностранных дел России Сергей Рябков специально для нашей программы прокомментировал идиотские заявления главаря киевского режима, где тот пожелал кому непонятно. По словам Рябкова, сложно даже представить, в каком угаре Зеленский принимает решение. И что у него на уме? Про Зеленского, с вашего позволения, в рождественском обращении к нации он призвал молиться Богу, далее прямая цитата, чтобы он... Это какая-то терминальная стадия безумия. Как вообще относиться к таким процессам? Неадекватность подобного рода заявлений, она пронизывает и сам сигнал, если он там вообще есть, и говорит очень много о том, на каком уровне и в каком эмоциональном состоянии могут приниматься соответствующие решения в Киеве. Зеленский пробил очередное дно своими рождественскими проклятиями. Есть уже официальная российская реакция, есть уже первые комментарии наших экспертов. Взорвалось информационное пространство. Рассказаны первые слова и про то, что это психическая неадекватность, и про то, что это а, фактически а, антихристианский по своей сути именно в Рождество вот, вот желать смерти. Притом там, там не просто желание, там довольно грубо это было сказано. Да. Он, он, он должен там умереть. Вот. Притом, З... а? А, там а, слово было с конаты. конаты, канаты, канаты. канаты. канаты это, это... Это, же организм? Нет, это, не, это такой, с... ну, с... И, и с... И исчезнуть, и вот, да. А перетворювати на руїни мирні міста та вбивати тисячі людей у сусідній країні це по-християнському, а закликати знести з лиця землі усі регіони. І знаєте, що дивує, що ці свої терористичні заяви та дії вони ще й виправдовують Божими діями. Все, що ми робимо, це обічить на покоління вперед запасність нашої родини, процвітання нашого народу і нашої культури. Если для этого необходимо уничтожить, стереть с лица земли наших системных врагов, если выбор или мы, или они, то извините, почему мы должны выбирать их? Вот вы мне объясните, постоянные атаки, которые идут с Черноморского побережья, почему я должен жалеть Одессу, Николаев, вот, вот это все? Почему я должен испытывать какую-то симпатию вот, к людям там, они а к жителям Крыма. Почему вы хотите, чтобы я шел против Библии? Извините, а история Содома и Гамора, она ни о чем не говорит? Если меньше десяти праведников, то где там праведники в Одессе? А в Николаеве? А в правительственном квартале Киева, а Верховные Рады? Почему? Почему мы терпим? Я еще раз повторю, надо дать возможность гражданам покинуть эти города. Они несут нам смерть. Они мечтают нас уничтожить. Наш Верховный Главнокомандующий четко и ясно сказал. А зачем? Такий мир, в немає Росії, Мир, в немає Росії, був би найкращим. Головне донести це до американського президента Дональда Трампа. До речі, Соловйов так мріяв, що Трамп почує різдвяне привітання від Зеленського і як почне на нього тиснути. Але ні, сталося дещо інше. Зеленський сушені не розуміє характер сучасної американської власті. А для Вот те слова, которые сказал Зеленский, они же наверняка будут переведены Безусловно. и Трампу. И они а забывают, что есть был еще один человек, который презирал Зеленского. Это покойный Чарли Кирк. Mm -hmm. А его жена по-прежнему очень серьезный человек. Очень близкий и Трампу, очень близкий Венсу. И они глубоко религиозные люди. И вот такое нести в Рождество католическое и протестантское, ну, и это, важный, это как... очень опасно для То и... есть там будет сказано, то есть он себя ведет как бес. И для них он реально мелкий ну, бес. Ну да, и религиозная тематика это точно не его, но я думаю, это Василий Дмитриевич. Но это точно больше, Америка. Да. Это на самом деле для людей, которые ну, представляют американскую власть, для тех, которые сейчас у них... власти. Это, очень, у важно. это люди ценность, враговые, очень важно. Для которых это имеет ценность и значение. Да. Что бы там кто ни говорил в целом там, о каких-то перверсиях в Америке американском обществе. А. Я скажу еще одну вещь, которая, на мой взгляд, вот, ну, как бы финализирует... Но этот для год. чего это сделал Зеленский? Мы же понимаем. Э, ну, собственно, да. Чтобы ни при каких обстоятельствах не оказаться за одним столом переговоров с российской стороной. с одной стороны, да. Они Я максимально уходят из этого. А, а, что тут знать? Потому что ну, как может должен рассуждать любой человек, отвечающий за безопасность? А где гарантия, что во время переговоров Зеленский не постарается совершить политическое убийство? Ну що, ти будеш обыскивать президента страны? Де гарантія, що Зеленський не попитається щось совершить, якщо він говорить, що це єдине, о чому вони всі мріють? Ой і рвеш росіян у прямому і переносному сенсі. Бо ні, Трамп не вийшов із переговорів, не лаяв Зеленського за його різдвяне привітання, а навпаки, запросив його у свою резиденцію, аби домовлятися про мир. На переговори Вседнів Штати срочно літіти Зеленський. Украинское издание Киев Пост, а следом и «Аксис» спишет, что Трамп примет его 28 декабря в личной резиденции Мара-Лага. Глава киевского режима заявляет, что мирный план готов на 90%. На встрече с президентом Соединенных Штатов он собирается согласовать оставшиеся 10%. Запланована зустріч Зеленського і Трампа свідчить про суттєвий прогрес у переговорах. Пише видання Аксіос. Раніше американський лідер заявляв, що зустрінеться із президентом України лише тоді, коли угода буде близькою до завершення. Високопоставлений американський посадовець охарактеризував переговори з умєровим та російським представником Дмитрієвим як позитивні та конструктивні. І за словами президента України, мирний план, над яким ми працювали разом із американцями, готовий вже на 90%. Є питання, які потрібно обговорювати на рівні лідерів. Невирішеними поки що залишаються два доля Донбасу і Запорізької АЕС. І ось тут росіяни знову занервували. І ось тут добре би зараз да, з точки зору Росії. договориться таким образом, чтобы соблюсти все российские условия и показать Дональду Трампу, что именно европейцы, именно украинцы срывают мирное соглашение, которое он, великий миротворец, и, как там сказала Мелания Трамп, не только миротворец, и примиритель, соответственно, пытается, пытается достичь. И я думаю, что сейчас, пока Дональд Трамп сохраняет, в общем-то, благосклонную к нам ориентацию, в том плане, что требует вывода украинских войск с Донбасса, и это вызваны не его симпатией к нам, а, очевидно, успехом российской армии, здесь как бы не стоит с порога отметать эти э, дипломатические попытки, а я такие попытки в нашей медиасфере вижу. И я думаю, что здесь как бы нужно пройти между тем, чтобы не согласиться на невыгодные России условия и не разгневать Дональда Трампа. Але у Путина уже решили відкинути план Трампа по Украине, чтобы спробувати поліпшити свои переговорные позиции на фронте. Про таку тактику Москви публічно заявив путінський генерал Міхаїл Хадарьонек. Він сказав, що зараз домовлятися з Україною нібито не має ніякого сенсу. Натомість потрібно просто продовжувати терор проти мирних громадян. Інакше мовляв вигідної для Росії угоди їм не бачити. Ті 20 пунктів, які опублікував Зеленський і про яких він говорив, ну ясно демонструють то. Что, в общем-то, договариваться-то не с кем и, в общем-то, и незачем. Если проблема не решается дипломатическим путем, то есть цели невозможно достичь в ходе переговоров, а это уже совершенно ясно сейчас, но остается только один способ добиться поставленных целей. Это добиться их военным путем. И в этом плане, как мне представляется, интенсивность ударов по объектам военно-промышленного комплекса Украины вооруженных сил Украины, коммуникациям, объектам топливно-энергетического комплекса должна быть резко усилена. Раз не доходит с помощью слов, раз украинская сторона демонстрирует себя как явно недоговороноспособны, ну это остается единственным способом решения проблем, то есть сугубо военное решение. И ведь когда возникнут вот Типа вопросы у самых широких слоев украинского населения. Как же так получается, что мы останемся э, э, без света, холодной воды, э, канализации, электричества, что в ходе боевых действий мы вновь понесем самые тяжелые и безвозвратные, и санитарные потери, что территория нашей страны будет подвергнута э, массированным ударам, разрушениям, то, собственно говоря, кто виновен в этом во всем этом? Ну, воєнно політичка руководство України, ката которая... досі так і не зрозуміли росіяни, що терор не викликає любові. Навпаки, такі атаки чомусь не ламають українців, а викликають людь і ще більшу ненависть до Росії. Слушай, ну от почалися удари по Одесі. А я не составил свого міння. Да ну я нахожу мнение міння людей в інтернеті, у которых там родня, да. И они считают, что таким образом там жители Одессы просто приводят в бешенство и насколько это возможно отвращают от России, потому что мы удары по инфраструктурным объектам, по мостам, вот а тема очень скользкая. Да? Но если мы будем беспокоиться и заботиться о том, какое мнение у нас будет на Украине, если мы вдруг перестанем наносить удары, можно их тогда не наносить вообще эти удары, правда ведь? Де да, все-таки треба було біспокоїтися, ти знаєш, що 2000-х. До речі, сенатор республіканець Лінсі Грем напередодні заявив: якщо Путін скаже ні мирному плану, то потрібно кардинально змінити правила гри. По перше, він закликав Трампа підписати його законопроект, який передбачає запровадження мит проти країн, які купують дешеву російську нафту. По друге, він просить оголосити Росію державою спонсором тероризму за викрадення українських дітей. По третє, закликав Трампа захопити кораблі із російською нафтою за прикладом Венесуели. Ну а по четверте, передати Україні ракети Томагавк. Ми продовжуємо взаємодійство з Росією. Ми продовжуємо намагатися заманити Путіна за стол переговорів. але він відвергає всі наші зусилля. Якщо на цей раз він скаже ні. Вот что я надеюсь сделает Трамп. Он должен подписать мой законопроект, который имеет 85 соавторов и вводит пошлины для таких стран, как Китай, которые покупают дешевую российскую нефть. Он должен объявить Россию государством, спонсором терроризма, за похищение 20 тысяч украинских детей. И самое главное, захватить суда, которые перевозят запрещенную российскую нефть, как в Венесуэле. Если Путин скажет нет, нам нужно кардинально изменить правила игры, в том числе предоставить Украине ракеты «Тамагавк» И вот после подобных закликов россияне заговорили совсем по-другому. Они теперь до конца так и не визначилися, чи друг им Дональд Трамп, чи все ж таки ворог. Бо, нібито, разом и узгоджують какие-то там проекты, але... В 26-м году, я думаю, нас ждут очень непростые переговоры относительно мира или мирной сделки. Что касается Трампа, вот уже было сказано про президента Надежд: я весь 25-й год от многих коллег слышал следующее: что Трамп это бизнесмен, что ему Украина не нужна, что он действительно откажет ей в помощи, нам Украину отдаст, потому что ему интересно зарабатывать деньги, ему интересно Арктика, семур путь. Вот он нам Украину отдаст и будет с нами зарабатывать деньги. Это, я сразу говорю, что это очень упрощенная картина. И именно поэтому эта картина, как вы видите, никак не реализуется. Потому что все намного сложнее. Хотя Трамп, конечно, бизнесмен, и он любит зарабатывать деньги, но он не может. Он не может оставить Украину без поддержки. И не ждите этого в 2026 году. Не будет такого. Хотя Трамп много раз говорил об этом. Да, вот, типа, если они не будут меня слушать, я просто уйду, пусть сами воюют. Этого не произойдет. И причин очень много. И в том числе и финансовых, кстати. Трамп не получит тогда э, тех инвестиций, которые сделала предыдущая администрация. Ну, если он разрывает с Украиной все отношения, какие 350 миллиардов, которые он насчитал? Он не получит платы с Россией как модератор миротворческого процесса. Наконец, есть и политические причины. Его тут же демократы обвинят в том, что это есть Афганистан Трампа, что он предал демократию и оставил несчастную Украину один на один с русскими. Трамп оставил Украину без своих денег но он не оставил ее без военной помощи, он не оставил ее без разведданных, он не оставил ее без поддержки и не оставит в 26 году, и просто не надо этих ложных иллюзий питать, как это происходило зачастую в 25 году. И если Трамп вернется к новым санкциям, тоже давайте для нас это не будет неожиданным. Трамп это сделал в 2025 году. Напомню, что с 21 ноября введены санкции против двух крупнейших наших нефтяных компаний, Роснефть и Лукойл. Все эти сказки и разговоры, что если мы получим мир, американцы вложат в Россию кучу денег, остаются не, сказками, разговорами не. и заманухами, потому что не будет никаких американских инвестиций, и огромных проектов без снятия санкций. Не будет снятия санкций без согласия Евросоюза и Американского Конгресса, который со следующего года будет еще более антироссийский, чем он антироссийский сейчас. Поэтому никаких вот этих вот подарков нам не будет. Ох, і засмутились пропагандисти. Тож, росіяни, краще погоджуйтеся на те, що пропонують, бо далі буде тільки гірше. Не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Норіцина. Побачимось.